Добрый день, шановные гости. Я майор Ярмольский Роман Николаевич, заступник командира зоны специального призначения. Вчера прибыл из зоны проведения АТО. том, вот. Ну что я могу сказать про АТО? В принципе, все, что показано в этом фильме, оно правда. Вот. Против нас воюют чеченцы, казаки, регулярная часть российской армии. У них есть все самое новое, самое хорошее. Они хорошо организованы, обучены. Вот. Помогает местное население. Вот. Местное население до сих пор... Ну как, их проблема в том, что они говорят «мы» и «вы». Как нас называют «укропами» вот, и так далее. Ну что я хочу сказать. Это вот обстрел, когда сожгли наш лагерь. Там, в принципе, были не грады, там была реактивная система залпового огня «Смерч». Может, кто слышал, это пострашнее града. Вот. За два часа из нашего лагеря превратилась выжженная пустыня. Вот. Ну, в принципе, народ нормально, молодцы. Водителя выводили из-под огня машины, вот. офицеры командовали. единственное, вот... Женя добровик, который называли, мой боец. То единственное, что когда куском металла в голове, оно как-то человека видеть так непривычно, можно сказать. Вот. Ну что, наш полк выполняет задачи, как и подобает, части специального значения. Вот. Ну, хочу сказать огромное спасибо нашим волонтерам, которые реально нас обеспечивают практически все. Вот, начиная от продуктов питания, заканчивая формой, предметами экипировки. Люди молодцы, не боятся, едут, попадают под обстрелы. Вот. Но все равно едут, все равно везут. Вот, потому что реально... Без поддержки населения мы там ничего не сделали. Вот. Особенно когда вот, смотришь на этих бойцов с пехоты в касках, образцах 1943 -го года в плач накидки, вот. только не хватает им еще ППШ. Вот. И они так выходят, так смотрят на нас, думают другие войска пришли, и мы на них так смотрим. Но все равно, надо отдать должное, ребята держатся, ребята стараются выполнять задачи. Вот. Ну, а то, что людей убивают, это война, в принципе. Вот. Ты убиваешь, тебя убивают. Так, как -то. Вот. Ну, еще раз хочу сказать огромное спасибо народу, который поддерживает нас, который как говорится, особенно в начале операции, когда еще не было вообще ничего практически. Тепловизоры, бинокли, радиостанции, все это за народные деньги, ну мы как бы народ и защищаем. Вот. Ну, скажу так, процентов 80 местного населения не за нас. А это очень тяжело, когда местное население помощи не оказывает. Вот. Ну, в принципе, если есть вопросы, задавайте я. Отвечу. Ну, все, если вопросов нет, спасибо за внимание.